Будем жарить горчичное семя и над ним делать ингаляции. Я сейчас вот его высыплю. Мы его хорошенечко прожарим до того, чтобы с него пошел как легкий дымок такой. И потом над ним будет Руслан делать ингаляцию. Это от глубокого кашля. Процедура такая в аюрведе применяется. И поэтому мы их сейчас пожарим. Вот. До дымка. Как только дымок пойдет над ними, значит мы выключаем, отодвигаем и начинаем вдыхать этот дым, но он как ингаляция служит. Смотрите, уже пошел первый дымок, такой уже пожарилось это семя. Не больше 1 минуты, если позволяет у вас дыхательная система. А так 30 секунд тоже достаточно.